18 часов 40 минут 11 августа в Главное управление МЧС России по Новосибирской области поступило сообщение о падении легкомоторного учебно-спортивного самолета на аэродроме ДСААФ в городе Бердск, который совершал учебно-тренировочный полет. К месту были направлены оперативные службы города Бердска и силы Бердского пожаро-спасательного гарнизона. Возгорание было ликвидировано в течение 3 минут, угрозы населению нет. Обстоятельства падения выясняются.